Уважаемые жители нашего города, уважаемые портовики, все те, кому не безразлична судьба нашего градообразующего предприятия морского торгового порта Черноморск. Мое обращение связано с ситуацией, которая сложилась в порту и с теми многочисленными обращениями портовиков. Вы все помните, что еще 4 года назад наше предприятие, которое я имел честь возглавлять, по итогам 2015 года достигла высоких результатов работы. Чистая прибыль составила 528 миллионов тогда. Мы утвердили программу развития порта общим объемом инвестиций 1 миллиард долларов. Росла заработная плата, выплачивалась премия сотрудникам и работникам порта. Всего за 4 года руководителями доведена ситуация до убыточности работы нашего градообразующего предприятия. 2019 год порт закончил с убытком 177 миллионов. В этом году предприятие продолжает работать с убытком, более 20 миллионов убыток по итогам 8 месяцев. Часть предприятия, часть сотрудников переведена на 2/3, люди сокращаются и ситуация в порту крайне нестабильная. Возникает вопрос, какие дальнейшие действия должны быть руководства города, и основной вопрос, что дальше будет с портом. Сегодня предлагают передать часть терминалов, а именно 5-й терминал, контейнерный терминал, 1-й терминал в концессию. Я, как человек, работающий с цифрами и анализирующий экономику, могу сказать, что это не тот путь, который даст результат. Концессия, она работает для целостного юридического лица, и тут важно не путать порт Октябрьский, к примеру, который имеет грузооборот 3,5-3,800, и Черноморский порт, где только один 1-й терминал способен перерабатывать намного больше. Какой выход из ситуации и как мы это видим? Мы предлагаем обратиться к руководству нашей страны, мы предлагаем обратиться к президенту Украины, к кабинету министров Украины с предложением рассмотреть возможность передачи государственного предприятия «Морской торговый порт Черноморск» на баланс города. Это практика, которая сегодня работает в европейских странах. В частности, я могу сказать, что самые крупные порты Европы, такие как Гамбург, такие как Роттердам, такие как Амстердам, сегодня являются более чем на 70% принадлежат муниципалитетам этих городов. Городские власти должны влиять на эти процессы и должны принимать решения в интересах нашей громады. Сегодня каждый 4-й житель нашего города – это житель, который зависит от стабильной работы порта. И я обращаюсь сегодня к жителям нашего города, к портовикам, поставить свои подписи под обращением к президенту Украины, к премьер-министру Украины, передать сегодня государственное предприятие «Морской торговый порт Черноморск» громаде города Черноморска. Собираем подписи жителей нашего города и в дальнейшем планируем поднять этот вопрос на ближайшей сессии городского совета, сессии, которая уже состоится после выборов. И я думаю, что депутатский корпус и громада города Черноморска поддержит нас с таким предложением. Наша задача остановить то падение, которое сегодня есть по всем направлениям в порту, и вернуть эффективную работу, вернуть ту его былую славу, которая на протяжении десятков лет создавали наши строители порта, строители города, люди, ветераны наши, те люди, которые поднимали порт и сделали его крупнейшим портом не только нашей страны, а крупнейшим портом на Черном море. Присоединяйтесь и прошу поддержать нашу инициативу. Черноморский порт Черноморску.